Мешканці Курской области, здається, почали что-то Вони почали начали звинувачувати кремлевский режим у зрадництві. Настолько стремительно было вторжение на нашу территорию, что у меня складывается мнение, что либо наши границы совсем не защищены, либо это диверсия, но на командующих военных наших информация российской разведки, была уже за две недели известна. Я лично в интернете видела эти тексты. И как можно поверить, что наше руководство военное не знало об этом? Век супровизации, век контроля, когда за каждым человеком прослеживают камеры, когда идет реклама по телевидению, что в космоса мы можем увидеть монету на земле. Наши вооруженные силы почему-то не увидели скопление войск на границе с Горской областью. Поэтому у меня складывается мнение, что это настоящая диверсия. Еще генерал-лейтенант Гурулев в передаче и некоторые телеграм-каналы открыто говорили, что главнокомандующий Герасимов за две недели вывел войска в Курской области, то есть вывел дополнительные силы, то, что могло защитить наши границы. Как это не может быть не диверсия? когда, извините меня, наши ребята молодые на границе брали огонь на себя, наши сыновья, срочники, которые оказались там, они отражали огонь и брали на себя. Когда сейчас родители этих срочников пишут петиции в интернете о том, что у них нет связи с детей и что они ищут. Когда наши военные, благокомандующие, заявляют о том, что потери неизвестны. Так это можуть бить карта більше двох тисяч чоловік в не виходять на п'ять двадцяти ваші місіона пунктів та офіціально. А ось чим насправді займаються руські західніки? З'явилися кадри, як російські військові активно мародерять у глушкові Курській області. Збройні сили України туди ще поки не дійшли. Так, от ті щодня виносять просто цілі склади з речима, технікою та грабують навіть будинки місцевих. Ось, до речі, місцеве вирішив пройтися вулицею. Як думати, скільки магазинів там вціліло після того, як там пройшлися російські військові? Флєр, що -то тут валяється? Вітно, тут все валяється. Що забрали, що то не забрали щось. не выхожу, это не надо затем аптека открылась, видимо окна открыто. больше вот, микрофон заходить не буду, не в обиду. Всю карту у свет. А самое интересное, вот он Я помню. Отсюда стал и засниму. Вот она С порогой. Не захожу. Дверь просто взорвали. Дверь. Все валяется, все лежат. Проникновение, в привому є. І теж мілефон. Я не захожу. но отсюда смотрю. А ось так на запитання переселенців. А що там у нас Оглушково? Відповідає чиновник. Что там Лужкова У людей мы эвакуировали, там находятся на позициях наши пограничники и наша армия. Наши дома Лужкова охраняются, нет? Или мародеров? Не, не, мародеров нет. нет. Мы, значит, во-первых, в каждом районе помимо тех военных которые там есть плюс наша администрация, они на месте главой лужковского района общаюсь у нас навещание бывает мы усилили днд и плюс там еще на усиление армия нам дала военных комендантов вот военная полиция прибывает дополнительно поэтому такого не должно быть. Ну, скажите, если как, вдруг такой факт где-то будет, то сразу... Это мне... Продлится, все да. понимаю, но мы приехали только летние вещи взяли. Ну, <свят> если что-то нужно, мы, во-первых, все вещи более теплые предоставим. Новые купленные они будут. Вот. Плюс договорились о чем. к Нашим выплатам, вот, например, вчера я разговаривал, розговорював, тем, кто через воздуслуги регистрировался, значит, дополнительно на карточку ще будет начислено по 3000 тисячі от Сбербанка и по 3000 от Озона. Вот. И сразу же в каталоге можно будет что то выбрать. И в той час, поки російські війська мародерять, українці просто активно допомагають росіянам, вони дають їм їжу та воду. Щоб вам тушоночку дати як вас скажіть, як Спасибо. вас тут. Вас. Вас, вас наші ж не вбіжають, правда? Ні? Ні. Все, наші ж люблять вас. А тому що ми ж теж українці. Да? Етнічні причому. Я з України. Да? А звідти саме. Ми не родні, вся з України, одна я тут у Росії. Э, справа в тому, що Бог Він вчить любити допомагати одне одному. Ми, ж брати, ми, це ми це виконуємо. Тому э, всім кажіть, всім кажіть. Що українці люблять одне, українці навчилися любити одне одне, і українці навіть допомагають вам. Будьте здорові, держитеся. Вас дароматися. Сами ж мешканці Курської області скаржаться на повну відсутність допомоги та постійні обстріл з боку російської армии. Никто, ни глава района не приехал, ни замглавы, ни глава этого города не приехал. Никто не приехал и не спросил, ты живешь со светом или не светом, как ты живешь. Хотя я на приемы ходила, и к Белоусову. Помогите мне, пожалуйста. Судженского района. Да, Судженского района, село Казачулок. У меня там дом сгорел, попало то ли а, а, этот, осколки, то ли я не знаю, что. И страшно стреляют каждый день. Вчера с той стороны, с откуда-то, то ли самолет прилетал, то ли вертолет, я не знаю. Вот. Ну, они что-то у вас спрашивали? Ну да, откуда вы я, что я и все. Ну то есть просто так, потом ну, да, есть, да. проверили, да, да. Ну они во двор заходили, в подвал заходили, видели, как что я там населила себе, чтобы спать. Mm -hmm. Ну разговаривали на русском они, да? нет? Нет, mm -hmm. не на русском, они yeah. по-другому разговаривали. Я даже пару слов не понимала, что они ну, говорили. То есть, то украинские, наверное, были. Ну там были и украинцы еще какие-то не русские они ah, были. А, то есть иностранная речь ну, была. Ну да, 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 но там они не на нашем разговаривали, они на танках. По, по, ну, дальше у нас улица длинная, поехали туда, и все. Ну, я видела снаряды, как прилетали, танки, все бахало, бухало, ракеты летали. И все, там и... до сих пор... Жители, да, до сих пор. А кого удалось выбраться? Сосед мой через два дома. Когда вот начали всех все уезжать, там потихоньку, кто как, кто лесом, кто так пешком, приехал за мной на машине, говорит, Нелли, поехали быстрее. Я, короче, в чем была, там собралась и уехала. Была дорога опасна, но у нас пропускали, ну, там и некоторые наши военные, которые мы сказали, так и так мы убегаем, все. А вы как пропустили? Ну, пропустили ж как-то. То есть, солдаты ВСУ видят, что вы уезжаете? Да, мы, главное, уезжали, а за нами следом, то ли за нами, то ли там же кольцо перед Суджей на танке со стороны Украины. У нас же там Украина рядом. Ни плена, ни Передо мной никого не брали, ничего. А они только сказали, хотите жить быстрее, уезжайте отсюда и все. Там у вас условия жизни какие? Вот у там цари. вообще невыносимо. Они все по подвалам сидят, потому что им ехать некуда, у них никого нет. У нас осталось там человек 30, наверное, скорее всего. Старики, наверное. Да, старики даже бабушки одной почти 98 лет ей. А куда? У нее внуков нет, детей нет. куда ей? А в Пролетарской Ростовской области тем временем все никак не могут погасить на автобазу. Проте местная влада говорит, что все в порядке. С воскресенья, с прошлого, мы живем в несколько новых реальностях жителей нашего города. Живем с учетом того, что у нас буквально на окраине нашего города горит топливохранилище, которое загорелось в результате попадения Ніскільки безпілотників. А ось на Росії взагалі-то продовжується просто повна розруха. До прикладу, Владивостоці впала підпорна стінка. А це ось жіночка в Ростовській області, і вона вимушена прати речі в калюжі, адже в будинку вже довгий час відсутня вода. Что вы делаете? Стираюсь. Стираю. А, стираю, вода воды чистая, да? Да. Вот уже вот как поджиха. Выживает, что. А... Порошком стирала, потом уже пополоскала. Вот из-за того, что воды дома нет, да? Да. А вот. это порыв откуда? Чистая а вот вода, да? Вход, она чистая. То есть у вас дома воды нет, а порыв да. здесь есть, да? Ти до воду не пиши. Я тут. Ось так, поки кремлівський диктатор витрачає мільярди на війну, його країна й надалі продовжує самостійно самознищуватися. Друзі, обов'язково напишіть ваш коментар. Для мене це дуже важливо. І чекайте на наступний випуск.